Так, это получается заглушечка на отверстие, которое забирает воздух с улицы. Стоит. Она почистится, потому что я здесь рядышком пиляю. И, в общем, сейчас я немножко почищу. Надо будет вытереть. Это я подвязал короб для забора воздуха с задней части. Получается, из кирпича выложили. Красивее смотрится. Только затрется еще. Завтра я затру. Эта заслоночка закрывает подачу воздуха. Эта дверка, может, немножко света не хватает, для прочистки. Ну, а нижняя часть снизу будет через колосники воздух идти снизу и вот здесь сбоку.